Десятки лет назад моей семьей совершена была такая рокировка. Как в шахматах, я был перемещен в мой город под названием Дружковка. Когда мы прибыли, конец был марта, и солнце придавало всем азарта. Ведь там, откуда прикатили мы, царили ночи заполярные дни. Воспоминания снегов, коньков и лыж. Еще не забывал, хоть не был я малыш. Мой друг Андрей и пес по кличке Скиф. Все подтверждаю. Это не был миф. Закрытый городок. Таков был план. Мы жили на границах славных стран. Все это было там, и дни прошли. Теперь все реже вспоминаются. Уже на Украине солнце светит ярко. Какой зеленый город, какие-то поля. Вчера там холодно, сейчас здесь жарко. Различие немалое, как небо и земля. Подумал я, наверное, здесь рай. Усталые мы вышли на перрон. Привет, Дружковка, был я не пленен. До взгляда первого